Я приветствую аудиторию Якутского Саха-информационного агентства, приветствую нашего гостя в студии, это Павел Мариничев, первый заместитель председателя правительства Республики Саха-Якутия. Добрый день, Павел Алексеевич. Здравствуйте. И приветствую также моих коллег, журналистов, это старший редактор ЕСИА Руслан Басыгысов и корреспондент Федерального информационного агентства «Интерфакс Дальний Восток» Мария Иванова. Павел Алексеевич, вот первый вопрос. Вот вообще в последнее время очень много на разных уровнях говорится о значимости инвестиций в республику. Вот на ваш взгляд, в этом плане какие наиболее приоритетные направления в ближайшее время будут в плане привлечения инвестиций? Если говорить про цифры, то объем инвестиций в Республике Саха-Якутия в 2014 году составил порядка 208 миллиардов рублей. Если говорить про оценку 2015 года, то это порядка 220 миллиардов рублей. И если говорить про прогнозы, то это такое достаточно серьезное поступательное движение вперед. Это порядка 500 миллиардов рублей в 2016 году, с последующим увеличением, причем серьезным увеличением по годам. Но с чем связаны такие цифры? Это связано прежде всего, конечно, с теми инвестициями, которые осуществляются в промышленности Республики Саха-Якутия. Мы говорим про сектор нефтегазового комплекса, мы говорим в этом смысле про рост инвестиций в те производства, которые связаны с добычей нефти. Почему такие инвестиции возможны? Потому что была построена и создана инфраструктура для транспортировки нефти. Это трубопроводная система Восточная Сибирь, Тихий океан. Вот. Когда-то мы считали себя добывающей нефть Республикой Саха-Якутия, добывали порядка 100 тысяч всего тонн нефти в год. И нефть, которую мы добывали, мы использовали для использования на цели отопления. В текущем году мы добудем порядка 9 миллионов тонн нефти в Республике Саха-Якутия. И почему возникла такая разница? Потому что возникла, как я уже сказал, система трубопроводов ВСТО. Ровно то же самое мы ожидаем и в газе. Сейчас Республика Саха-Якутия добывает порядка 2 миллиардов кубических метров газа. Весь газ используется для производства вторичных энергоресурсов, это тепловая и электрическая энергия, и это производство внутри Республики Саха-Якутия. То есть газовый рынок республики локальный. Как только будет построен газопровод, экспортный газопровод «Сила Сибири», мы ожидаем резкую динамику по увеличению объемов добычи природного газа в Республике Саха-Якутия. И это, конечно, инвестиции. Как инвестиции непосредственно в трубопроводную систему «Сила Сибири», так и, как следствие, резкое повышение инвестиционной привлекательности газовых месторождений Республики Саха-Якутия и, соответственно, инвестиции в газовую отрасль Республики Саха-Якутия. Кроме того, надо сказать про то, что реализуются серьезные проекты в угольной промышленности, прежде всего это Эльгинский угольный проект, и мы в этой связи также ожидаем достаточно серьезную динамику и по инвестициям, и как следствие по объемам добычи угля в Республике Саха-Якутия. Павел Алексеевич, а вот такая нестабильная экономическая обстановка, она повлияла как-то на именно инвестиционный потенциал, на привлечение инвестиций? Безусловно, подобные турбулентности в экономике, они в любом случае отражаются на и инвестиционной привлекательности, и на, собственно говоря, на смелости инвесторов. Но если говорить про Республику Саха-Якутия, то мы не ожидаем снижения такого инвестиционного потенциала нашей республики, поскольку главные стратегические направления инвестиций внутри нашей республики, они связаны с заключением таких межправительственных, межстрановых соглашений между государствами. И это достаточно защищенные статьи, инвестиционные в том числе, поэтому мы достаточно оптимистично смотрим в будущее. Кроме того, мы,
конечно, не должны и не остаемся наблюдателями, да, в этом смысле. Это касается и таких мегапроектов, так как мы их называем. Напомню, что газопровод «Силы Сибири» должен был пойти по совсем другому маршруту, да, и немаловажная роль руководства нашей республики, прежде всего Егора Афанасьевича Борисова, и немалая его заслуга в том, что газопровод пошел именно по маршруту якутскому. Вот. Это касается и не таких значимых, но очень важных объемов инвестиций, которые мы ожидаем внутри республики с точки зрения инвестиций в реальный сектор экономики. Это и наши приоритетные инвестиционные проекты, которые мы защищаем на федеральном уровне, и региональные инвестиционные проекты, которые мы генерируем внутри республики. Напомню, что правительством республики принята законодательная база, позволяющая заявительно формировать статус регионального инвестиционного проекта для инвестора и получать соответствующие льготы по налогам. Вот. Это тоже один из инструментов привлечения инвестиций. Все знают про торы, да, и первый тор в республике Саха-Якутия уже появился, который будет генерировать порядка 10 миллиардов добавленной стоимости и даже в условиях тора порядка 2 миллиардов дополнительных налоговых поступлений, не говоря уже о новых рабочих местах. Это и те инвестиционные проекты, которые, ну, являются такими импортозамещающими. Это тоже еще одно такое актуальное и модное направление в работе федеральных органов исполнительной власти, в работе правительства Республики Саха-Якутия. Мы здесь тоже не остаемся в стороне и заявляем в программу импортозамещения ряд наших производств. Прежде всего, если про сырьевой сектор, опять-таки, это олово, оловянный проект, вот, возобновление оловодобычи в Устьянском улусе нашей республики. Далее надо говорить про такой, ну, с нашей точки зрения, достаточно высокотехнологичный проект. Это реконструкция Жатайского судоремонтного завода, которая позволит строить и реконструировать суда, которые необходимы по новым правилам, существующим в Российской Федерации, реконструировать. Вот. И только с этими условиями эти суда могут ходить и по реке, но в нашем случае это класс судов река-море. Надо сказать, что это комплексный проект, он связан не только с самим Жатайским судоремонтным заводом, но и связан также с тем, что к нему, по сути, ну, привязаны и другие производства на территории республики. Это железная дорога, это Нерюнгринский ремонтно-механический завод Якутугля, где мы предполагаем развивать производство отдельных составных частей, ну, по сути, готовой продукции. Это и отрасль легкой промышленности. Как ни странно, наше предприятие, которое мы всегда поддерживали, Сахабулт, оказалось одним из немногих предприятий легкой промышленности Российской Федерации, которое, по сути, сохранено. И сейчас мы имеем хорошие перспективы по государственной поддержке по линии Фонда развития промышленности для того, чтобы это предприятие выпускало продукцию и наращивало объемы производства. Вы упомянули... Я закончу. И таким образом мы все инструменты, которые существуют на территории Российской Федерации, мы стараемся использовать. Вы упомянули о торах. Вот, наверное, многих интересует с тором Заречье вообще, как сегодня обстоит дело. Тор Заречье – это действительно тот проект, который волнует очень широкие слои населения Республики Саха-Якутия. Вот, ну, что о нем нужно сказать? Сейчас инициаторами проекта производится экспертиза и формируется, собственно, само технико-экономическое обоснование тех производств, которые ими заявлены. Вот, это и сама бизнес-идея, она обсчитывается, и также производятся расчеты по тем рискам, которые были озвучены и населением Республики Саха-Якутия, и нами, да, с точки зрения экологической безопасности этих проектов.
Вот. Эти расчеты находятся на финальной стадии, мы общаемся на самом деле, запрашиваем эту информацию. После того, как эта работа будет завершена, мы ее будем обсуждать. Вот. Вообще, если говорить про новые производства, в том числе перерабатывающие производства на территории Республики Саха-Якутия, то с моей точки зрения они, безусловно, нужны. Почему? Ну, возьмем, например, тоже Мегино-Кангаласский УЛУС. Если посмотреть на статистику, то за прошлый год Мегино-Кангаласский УЛУС Республики Саха-Якутия сгенерировал порядка 170 миллионов рублей собственных налоговых доходов. А расходы УЛУСа, именно бюджетные расходы УЛУСа составили порядка 3,5 миллиардов рублей. Ну, почувствуете разницу. То есть территория не зарабатывает даже 1/10 того, что тратит. Вот. И, безусловно, нам необходимо развивать те производства, которые принесут новые добавленные стоимости, новые рабочие места и новые налоги. Кстати говоря, территория Мегино-Кангаласского УЛУСа для этого очень даже удобна. Чем? Тем, что это действительно потенциально серьезная точка роста. Ведь там есть и газ, туда подошел газопровод, там есть автомобильная дорога, там есть железная дорога и там есть большая энергетика. То есть базовая инфраструктура для развития новых производств, высокотехнологических производств, которые будут действительно генерировать серьезную добавленную стоимость, там есть. Именно поэтому инициаторами заявлена была именно эта территория. Но, повторюсь, само инвестиционное решение инициаторами будет приниматься после того, как будет проведен такой достаточно детальный анализ со всех сторон. И с точки зрения экономики, и с точки зрения влияния на нашу природу. Павел Алексеевич, мне удалось побывать на Восточном экономическом форуме, и там состоялась презентация нашего проекта по строительству железнодорожного моста. И в частности, там китайская сторона выразила такую большую заинтересованность в этом проекте. И в частности, там шла речь о том, что китайцы, они даже согласны построить нам железнодорожный мост. И в частности, там речь шла о том, что ведутся переговоры с Сахатранснефтегазом и ЮТЭКом о создании производства по выпуску полиэфинов. Вы можете как-то прокомментировать этот проект? Ну, таких бизнес-идей на территории Республики Саха-Якутия и в Центральном энергорайоне в том числе достаточно много. Одна из которых та, которую вы озвучили. И такие идеи, они связаны, как я уже сказал, именно с тем, что здесь, с одной стороны, есть ресурсная база, то есть природный газ. Вот. С другой стороны, создана вся инфраструктура базовая, да, которая необходима для того, чтобы эти производства развивать. Бизнес-идеи есть, они требуют своей оценки. Повторюсь, что любую бизнес-идею мы на территории Республики Саха-Якутия приветствуем и готовы изучать. Если она отвечает интересам республики с точки зрения экономического эффекта, с точки зрения эффекта для людей, то, конечно, мы ее будем поддерживать. А вот я насчет моста еще уточню. Вот многие якутяне с нетерпением ждут, когда этот проект все-таки осуществится. И вот на ваш взгляд, в ближайшее время удастся нам добиться того, что мост у нас будет? Ну, видите, эта тема такая очень резонансная, и она действительно очень сильно волнует правительство Республики Саха-Якутия, власти Якутии, по понятным причинам, которые уже очень много раз озвучивались. Прежде всего, это существенное сокращение зоны северного завоза. Да? А что такое северный завоз? Это ж не просто такие слова, да, к которым мы привыкли, а это на самом деле омертвление и серьезное омертвление оборотных средств, и государственных, и средств предприятий. Это значительные издержки на транспортировку и хранение грузов. Поэтому этот вопрос, он и будируется, и обсуждается на постоянной, по сути, основе. Вот с точки зрения строительства моста мы видим, во-первых, заинтересованность инвесторов
да, сейчас речь идет о китайских инвесторах, а во-вторых, мы видим организационную поддержку на уровне федеральных органов исполнительной власти. Вот сейчас прорабатывается и достаточно детально прорабатывается вариант реализации этого проекта на условиях концессии. Вот. И мы верим, что по этому механизму, с учетом вышеобозначенных факторов, первое и самое главное – это заинтересованность инвесторов. Второе – это поддержка на уровне федеральных органов исполнительной власти. И третье – это экономическая целесообразность реализации строительства моста. Верим, что к 2022 году, к столетию Якутской ССР, мы этот проект реализуем, и мост мы увидим введенным в эксплуатацию. Спасибо. А вот говоря про дальневосточный уровень, вице-премьер Юрий Труднев заявил, что в 2016 году в Владивостоке заработает алмазная биржа, и это несколько смещает приоритеты вообще. И похоже, что в ближайшее время не будет идти речи о Торе в Якутии, да, по обработке алмазов, так, по огранке алмазов, да. Тем не менее, республика заинтересована в этой алмазной бирже, и какие задачи стоят в этой связи у правительства? Это очень серьезный вопрос, на самом деле, переработка алмазов и производство бриллиантов, поскольку этот вопрос очень комплексный. В чем состоит комплексность решения этого вопроса? Прежде всего, это необходимость кардинального изменения той нормативно-правовой базы, которая регулирует эти отношения в Российской Федерации. И с точки зрения налогообложения, и с точки зрения сроков регистрации сделок. Вот на том же Восточном форуме, если вы там следили, то один инвестор, крупный промышленник индусский, сказал о том, что есть очень простая разница между тем, как делать такой бизнес во всем мире и делать такой бизнес у нас на территории с точки зрения совершения сделок. Там ему требуется примерно 72 минуты в среднем, да, на то, чтобы совершить сделку. У нас эта сделка совершается примерно в течение полугода. Ну, очевидный такой диссонанс, да, в этом смысле, поэтому этот вопрос требует прежде всего изменения той нормативно-правовой базы, которая регулирует отношения, да, в процессе производства бриллиантов. Вот. Что касается места, то, на мой взгляд, этот вопрос дискуссионный, но он не самый главный. Самое главное – создать условия для того, чтобы это производилось. Ну, республика вот заинтересована именно потому, что в первую очередь это будет продаваться именно якутские бриллианты, если будет создана такая биржа. Вы знаете, в любом случае, если будет создана такая биржа, продаваться будут якутские бриллианты. Вот. Мы же понимаем, что якутские бриллианты – это бренд, да? Точно так же, как брендом, например, является амурский тигр. Да? И вопрос брендирования, да, вот, в ювелирном бизнесе, он один из таких важных, да, и тоже основных. И не учитывать наличие якутского бренда, бренд «Якутские бриллианты» нельзя. Павел Алексеевич, если вернуться вот к текущему состоянию дел, как обстоят дела вот с исполнением бюджета и, скажем, вот по формированию следующего уже бюджета? Сейчас правительство России решило вновь вернуться к годичному бюджету, да? А не так давно Егор Афанасьевич заявил о том, что республика не намерена отказываться от практики трехлетнего финансового планирования. Ну, действительно, та нормативно-правовая база, которая существует на территории Российской Федерации, у нас в Республике Саха-Якутия, она предполагает
разные горизонты планирования бюджетов. Это, во-первых, долгосрочный бюджетный прогноз, да, который мы создадим и представим на обсуждение парламента и общественности в текущем году. Это трехлетний бюджет, который сейчас существует по нормам законодательства, бюджетного законодательства Российской Федерации. Если говорить про исполнение бюджета Республики Саха-Якутия, то надо констатировать, что бюджет республики исполняется нормально. Мы собираем запланированные доходы, вот, и ожидаем достаточно неплохое исполнение бюджета республики в текущем году. Если говорить про прогноз на 2016 год, то этот прогноз сейчас формируется. Мы сделали прогноз социально-экономического развития Республики Саха-Якутия, по которому наши собственные доходы с вами будут прирастать. Вот. Почему прирастать? Опять-таки в силу положительной динамики по нашим макроэкономическим показателям. Я уже сказал, что и инвестиции у нас в республику, объем инвестиций генерируется и будет генерироваться с приростом. Это и индекс промышленного производства, который к нашему удовлетворению на фоне общестранового такого спада у нас имеет положительную динамику, и мы ожидаем эту положительную динамику и далее. Это положительные объемы строительных работ, ну и другие макроэкономические показатели, которые мы считаем при формировании своего бюджета. Прибыль организаций. Вот. Поэтому мы прогнозируем увеличение собственной доходной базы. Но мы не можем не учитывать тот факт, что мы являемся получателями трансферта со стороны федерального бюджета, и в условиях вот этих неопределенностей в экономике Российской Федерации мы не можем это не иметь в виду. И поэтому к формированию бюджетных прогнозов в целом, с учетом тех трансфертов, которые мы получаем со стороны федерального бюджета, мы относимся с осторожностью, имея в виду, что мы должны считать разные варианты, которые могут происходить у нас в стране. Традиционно мы выдерживаем все показатели бюджетного прогноза таким образом, чтобы уровень стабильности, да, финансовой системы Республики Саха-Якутия был таким незыблемым, он был объем государственного долга, объем дефицита и другие такие базовые показатели находились на безопасном уровне, и мы намерены таким образом формировать свой бюджет и свой бюджетный прогноз и далее. Павел Алексеевич, вот опять же, возвращаясь к Восточному экономическому форуму, там Якутия заключила ряд важных соглашений с Китаем. И вот хотелось бы узнать, почему именно КНР мы рассматриваем как такого основного инвестора, важного стратегического партнера? Это, собственно говоря, такие уже общеизвестные вещи, да, о которых вся страна говорит. Китайская Народная Республика – это колоссальная экономика сама по себе, как с точки зрения производства, так и с точки зрения потребления. И это огромный колоссальный рынок. Вот. Многие виды продукции, которые производятся у нас на территории, они ориентированы как раз на азиатские рынки, в том числе на рынки Китайской Народной Республики. Это та же нефть, это тот же газ, да, алмазы в серьезных объемах продаются именно в Китай. Так? Это даже продукция агропромышленного комплекса, ведь мы имеем уже такие пилотные продажи в Китае нашей продукции, и мы видим, что они успешны, и хотим это развивать. Вот. Именно поэтому мы ориентируемся на Китай. Кроме того, нельзя не учитывать политическую обстановку в стране и политическую обстановку в мире. Мы с Китаем имеем давние дружественные отношения, это дружественные страны, поэтому
интеграция двух экономик, Российской Федерации и Китайской Народной Республики, в условиях, когда есть политическая стабильность, это наиболее такие безопасные на самом деле интеграции. Мгм. Ну, то есть некоторые высказывают опасения, что вот такие близкие отношения, они могут привести к зависимости нашего региона от КНР. Вот справедливы эти опасения или нет? Ну, я всегда говорю, что экономическая интеграция – это взаимная зависимость. Поэтому не нужно этого опасаться. Любая экономика, любые экономики, которые интегрированы, они взаимозависимы. А вот говорить о зависимости одной экономики от другой, ну, в прямом смысле, это некорректно и неправильно так рассуждать. В мае республиканское правительство передало «Газпрому» список компаний, которые хотело бы видеть в качестве подрядчиков на строительстве «Силы Сибири» и его ресурсной базы, да, Чиндинского месторождения. Я бы хотела узнать, каков результат и какие якутские компании строят там и чем занимаются. Действительно, мы такой список передали, не только «Газпрому», мы передали такие списки всем крупным предприятиям нашей республики, которые заходят, да, к нам в республику, зашли и развиваются у нас на территории. Это ТАСС «Нефтегаз-Добыча», дочернее предприятие Роснефти, это «Газпром», который из трех, да, на самом деле заказчиков крупных состоит: «Газпром», геологоразведка, «Газпром Трансгаз Томск» и «Газпром Добыча Ноябрьск», ну и другие, да, крупные предприятия. Списки эти были сформированы по желанию наших муниципальных образований. То есть, если говорить там про «Газпром», да, то это те улусы, на территории которых «Газпром» присутствует и развивает свою деятельность. Если говорить про результаты, то мы имеем результаты этой работы. На сегодня в реализации Восточной газовой программы работают как крупные предприятия нашей республики, ну, например, это Ленское объединенное речное пароходство, которое перевозит груза для «Газпрома», это открытое акционерное общество «Сахатранснефтегаз», которое задействовано уже непосредственно в строительстве газопровода «Силы Сибири», так и небольшие предприятия, сервисные предприятия, которые мы предполагали видеть в качестве участника процесса, ну и по сути видим. Вот на позапрошлых выходных мы были на объектах «Газпром геологоразведка» и с большим удовольствием кушали пищу, которую готовит наше якутское предприятие, наш якутский подрядчик для вахт «Газпром геологоразведки». Ну это вот в качестве иллюстрации. И мы на постоянной основе встречаемся и отрабатываем по этому списку конкретно. Вот. Ну, по сути, он не закрытый, да, мы ждем от муниципалитетов новых таких предложений. И будем надеяться и, по сути, честно говоря, уверены, да, в том, что вот список тех предприятий, которые работают внутри Восточной газовой программы, над ее реализацию, он будет только прирастать. Ну вот в настоящее время сколько вы можете озвучить? Это порядка 50 предприятий. Трудятся Да. в газопроводе. Спасибо. Конечно, мы, справедливости ради, надо сказать, что там на генеральных, да, подрядах у «Газпрома» нашим предприятиям достаточно тяжело работать, потому что требования там высокие и по технической оснащенности, и по наличию собственных оборотных средств. Но на субподряде, да, или на таких сервисных работах наши работают, и работают успешно, работают неплохо. Павел Алексеевич, вот уже более года Россия живет в условиях санкций, введенных со стороны Запада. Вот эти вот ограничения, введенные западными государствами, как-то повлияли на развитие экономики республики? Ну, напрямую не повлияли. Здесь, наверное, влияние больше косвенное. Вот. На мой взгляд, по моему личному мнению, для Республики Саха-Якутия от таких санкций больше пользы, чем вреда. Поскольку такие санкции заставляют задуматься о таких вещах, как импортозамещение, да, о развитии собственных производств, да, о развитии собственных производств, именно которые ориентированы на внутреннее потребление. Поэтому я вполне уверенно могу сказать, что на экономику Республики Саха-Якутия отрицательно санкции напрямую не повлияли. А вот какие-то примеры импортозамещения
положительное именно в республике, которые есть? Ну, мы, как я уже сказал, вот если говорить про проекты импортозамещения, в таком классическом смысле, имеем в виду следующие проекты. Это возобновление оловодобычи, который в федеральном списке импортозамещения стоит под номером 1. Да? Это проект по развитию Жатайского судоремонтного завода. Это проект по развитию в области легкой промышленности Сахабулт. Так. Это проект в области агропромышленного комплекса, проект МИК, да, группы компании МИК, который предполагает здесь построить крупный свинокомплекс и крупное растеневодческое хозяйство, да, по выращиванию овощей, тепличный комплекс. Вот это такие основные направления по классическому импортозамещению, вот, которые мы имеем в виду и по которым отрабатываем с Минпромторгом и с Фондом развития промышленности, с которым, кстати говоря, тоже было подписано соглашение в рамках УЭФА. Вот. Но импортозамещение – это гораздо более широкое, да, понятие и понимание. Мы, когда говорим про импортозамещение в стране, мы имеем в виду вот те проекты, которые я обозначил чуть выше. А когда мы говорим про импортозамещение с точки зрения Республики Саха-Якутия, то это гораздо более широкая линейка, да, продуктов и продукции. Почему? Потому что не секрет, что мы львиную долю, да, того, чего потребляем, или подавляющую даже долю того, чего потребляем каждый из нас каждый день, да, завозим, а не производим. Вот. И с этой точки зрения импортозамещение представляет очень-очень широкую линейку, да, вот, и широкую номенклатуру тех товаров, работ и услуг, о которых мы говорим. Почему импортозамещение надо развивать? Потому что априори все, что завозится на территории республики, будет проигрывать, да, нашим производителям, как минимум на сумму транспортных расходов, правда ведь, которые не маленькие. Вот. Точно так же, как и все, что мы экспортируем из республики на внешние рынки, надо иметь в виду, что они будут дорожать тоже на сумму транспортных расходов. Это, кстати говоря, один из ответов на вопрос, почему мы на АТР, да, ориентируемся, потому что мы к ним ближе. Вот. А если говорить про вот эту вот широкую линейку импортозамещающих вещей, то это и мебельное производство, да, мы имеем уже, что называется, первые ласточки импортозамещения. Это и услуги, кстати говоря, речь здесь идет и о проекте формирования реализации Восточной газовой программы. Мы договорились сделать свою буровую бригаду и свое буровое предприятие, да, для того, чтобы в этом смысле замещать, но не иностранные компании, а компании, которые не республиканские, так скажем. Поэтому такие примеры действительно есть. Павел Алексеевич, вот не могу не спросить, сегодня на сайте российского правительства появилась информация, что Дмитрий Анатольевич Медведев подписал постановление о передаче полномочий, о закреплении полномочий Федеральной службы по тарифам за антимонопольной службой. А как это будет происходить у нас? Такие решения действительно, они приняты главой Российской Федерации, президентом Российской Федерации Путиным Владимиром Владимировичем. Во исполнение его указа было принято решение правительства Российской Федерации. Вот. Надо сказать, что полномочия в области тарифного регулирования, они распределены по уровням. Да? Это федеральный уровень, это уровень региональный и уровень муниципальный. Вот. На федеральном уровне работала Федеральная служба по тарифам, теперь ее функции присоединены к полномочиям Федеральной антимонопольной службы. У нас в Республике Саха-Якутия наши полномочия исполняет Государственный комитет по ценовой политике, региональная энергетическая комиссия. Мы по состоянию на сегодня не имеем решений на уровне правительства Российской Федерации по изменению этой системы. Вот.
Конечно, эти обсуждения идут, но мы предполагаем, что в общем и целом система сохранится. И мы считаем, что это правильно. Почему? Потому что традиционно у нас в Республике Саха-Якутия проводится достаточно сбалансированная тарифная политика. Ну, это, может быть, даже исторически сложилось, начиная там с 90-х годов, когда была объявлена либерализация цен, и ну, началась такая достаточно серьезная вакханалия, да, в ценах и тарифах по всей территории России. Мы в республике прошли этот период гораздо мягче, вот, потому что властями Якутии было принято решение о координации, да, вот, этих цен и тарифов, ну, те, которые влияют непосредственно на жизнедеятельность человека, на основные группы продовольствия. Традиционно в Республике Саха-Якутия ценовое регулирование сохранялось. И сейчас мы эту систему имеем, не хотели бы ее ломать. Первую в Российской Федерации мы перешли с вами на единовременное изменение всех цен и тарифов на территории республики. Раньше это было с 1 января, да, сейчас там с 1 июля происходит. И при этом мы следим не только за теми ценами, которые подлежат, по сути, государственному ценовому регулированию по закону. Да, это, например, вторичные энергоресурсы в виде тепловой, электрической энергии. Вот. Но и те цены, которые влияют на вторичные энергоресурсы, это и уголь, да, это нефть. Мы также стараемся скоординировать, да, производителей первичных энергоресурсов и производителей энергоресурсов вторичных. Точно так же мы очень активно взаимодействуем с правительством Российской Федерации, ну, в лице вот тогда Федеральной службы по тарифам при формировании цен на газ, потому что это федеральные полномочия, да, установление оптовых цен на газ и тарифов на услуги по его транспортировке по магистральным и распределительным газопроводам. То есть эта система сбалансирования всех цен и тарифов, она создана, и мы намерены, по сути, ее сохранить. Вот, и в этом смысле работаем с федеральными органами исполнительной власти. Павел Алексеевич, вот отходя от таких рабочих вопросов, вот хотелось бы узнать, вот вы молодой человек, которому удалось войти в высшее руководство республики. Вот в чем секрет? Ну, секрет всегда один, это пахота, да. У меня мама говорит: ты Паша, значит, ты должен пахать. Паша и Паша. Вот главный секрет. И это первое. Ну и второе, это мотивы. Должность — это же на самом-то деле не самоцель, да. Каждый из молодых людей должен стремиться послужить, да, и отслужить своей республике. Я вот в этом смысле очень сильно замотивирован, потому что в свое время получил образование за счет средств республики, точно так же, как и 100 тысяч других ребят получили образование в ведущих вузах Российской Федерации за счет средств Республики Саха-Якутия. И, на мой взгляд, каждый из этих 100 тысяч молодых ребят, девчат должен долг республики вернуть и отслужить своей республике. Вот таким образом, на мой взгляд, нужно быть замотивированным и прилагать к этому усилия, и все получится. И вот мой небольшой блиц вопросов. Какое человеческое качество вы цените более всего? Ну, такое в единственном числе, наверное, не назовешь, но это порядочность, безусловно, это великодушие, щедрость, много таких качеств. А самое отрицательное качество? Но оно такое очень широкое, подлость. Ну, не очень конкретное, но есть такое. Вот если бы у вас была возможность изменить какое-то совершенное решение или там поступок, что бы вы изменили? Не буду комментировать. И вспомните самый счастливый момент в своей жизни. Когда дочка родилась? Это был Павел Маринич. Спасибо, Павел Алексеевич, что пришли. Вам спасибо.